Доброе утро на телеканале Якутия-24, утро Якутии. Мы встречаем вновь будничный день, который наступил. Скоро-скоро выйдет солнышко и будет светло, и мы начнем нашу какую-то деятельность различную. Кто-то работать, кто-то учиться, кто-то заниматься домашними делами, потому что, все мы занимаемся разными в течение дня делами, конечно же. Но самое главное — делать эти дела с улыбкой на лице, в бодром настроении, в бодром состоянии духа. Ну, а мы, конечно же, делаем все возможное, чтобы именно в таком настроении, в таком состоянии ваш день проходил. Для этого команда нашей программы каждый день готовит много всего интересного, познавательного. В том числе приглашаем разных гостей в нашу студию, с которыми обсуждаем важные, полезные темы, интересные темы. И вот так у нас проходит почти что целый час. Поэтому в это время оставайтесь с нами. Семейное такое утро. Всей семьей собирайтесь за столом, включайте телевизор, завтракайте и наслаждайтесь нашим эфиром. Ну а прямо сейчас, по традиции, мы начинаем, конечно же, нашу передачу с информацией о погоде. По данным гидрометцентра, сегодня в центральных районах Якутии температура воздуха от минус 13 до минус 9, в заречной группе от 16 до 7 со знаком минус, в южных районах от минус 14 до минус 13. В Вилюйской группе 10-5 со знаком минус, в Нижнеленских от минус 9 до минус 8, в западных от минус 7 до минус 5, в Колымо-Индигирской группе Улусов от минус 12 до 0, в Янских от минус 27 до минус 12, а на северо-западе от минус 15 до минус 9. В городе Якутске температура воздуха в 6 часов утра составила минус 8 градусов, атмосферное давление 752 миллиметра ртутного столба. Ветер юго-западный 2 метра в секунду. Сегодня днем в столице республики утром был небольшой снег. В течение дня ожидается ветер юго-западный 2-5 метров в секунду. Температура воздуха днем составит от минус 5 до минус 3 градусов. Вот узнали, что ожидает нас за окном, к чему готовиться, во что одеваться, чтобы было комфортно, чтобы было тепло. Ну а сейчас концентрируемся непосредственно на встрече сегодняшнего дня, который наступил. И вообще начинать новую жизнь стоит не с понедельника, а каждое утро. И в этом помогают небольшие ритуалы после пробуждения. Они могут помочь правильно настроиться на день и научиться дисциплине. Вообще наша психика так устроена, что на 90% мы управляем собственным подсознанием, а всего лишь на 10% сознанием. Это значит, что все решения мы принимаем на основании тех программ и сценариев, а также установок, которые находятся достаточно глубоко в нашей голове. Можно сказать, даже как-то рефлекторно. Утренние ритуалы же помогают немного повлиять на этот процесс, потому что считается, что в первый час после пробуждения у нас самый лучший контакт с бессознательным. Поэтому для начала нужно научиться хотя бы вставать четко по будильнику, не переставляя его на попозже, на другое время. А также важно утром фокусироваться на чем-то положительном. Можно также почитать хорошую книгу, даже буквально, если это будет пара страниц, это уже хорошо. Или же можно сделать медитацию, дыхательную практику, подумать о своих целях или поблагодарить просто жизнь за то, что у вас в жизни есть. Это даст нашему подсознанию команду держать фокус на хорошем в течение всего дня, что позволит увидеть возможности, которые раньше, возможно, были недоступны. Но есть важная ремарка: утренние ритуалы должны вам нравиться, иначе от них не будет толка. По мнению эксперта, если человек, допустим, не любит спорт, то можно потанцевать немножко по утрам. Это тоже хорошая привычка и настройка на день. В общем, в целом важно не сделать, как у кого-то, как другие делают, а подобрать что-то свое. Еще немного из простых и полезных ритуалов — это контрастный душ, богатый углеводами завтрак под чашку кофе или чая. И, конечно же, не спешить утром брать в руки телефон. Нужно научиться наслаждаться едой и вообще самим утром, а не сразу погружать себя в стресс. Часто люди придумывают себе отговорку, дескать, нет времени, не спешить. В этом случае стоит немного перестроить свой график, например, вставать на 15 минут пораньше, на 10 минут отключить телефон за завтраком, сделать зарядку хотя бы лежа в постели, как-то потянуться, подергать себя. Это уже даст какой-то ощутимый результат, естественно, в течение, спустя какое-то время. Мы все понимаем, что положительные изменения в нашей жизни, они всегда происходят постепенно нужно ждать. Другое дело негативное, можно просто по щелчку перевернуть в этом плане свой настрой. Поэтому терпение, труд,
систематизация, дисциплина, и все у вас будет хорошо. Ну и в целом мы рассказали, да, про утренние ритуалы, и по традиции хотелось бы пообщаться с вами, наши дорогие телезрители. Номер телефона студии 42 14 39, видите его на своих экранах. Можете позвонить, рассказать о своих утренних ритуалах, как ваш день начинается, что вы делаете для того, чтобы, ну, просто день хотя бы прошел хорошо, а возможно, да, он всегда был результативным. Будет приятно вас послушать, поделиться, послушать ваше мнение, послушать вашу историю. Или же просто позвонить и с утра порадовать своих близких, которые тоже смотрят, конечно же, нашу передачу, передать им привет. Я думаю, им будет приятно. Ну, еще раз напомню, номер 42 14 39. Ваши звонки мы в студию ожидаем обязательно. В течение программы можете позвонить. Напомню, что да, говорим про утренние ритуалы в первую очередь. Ну и, конечно же, никто не запрещает вам сказать здравствуйте и доброе утро всем тем, кто нас смотрит, и в частности вашим родным и близким. Да. Ну пока как бы люди собираетесь с мыслями, что можно рассказать о своих ритуалах, мы тем временем поделимся свежими новостями, точнее не мы, а, конечно же, наши коллеги из информационной службы. Коллеги, доброе утро. Доброе утро, Якутия. Смотрите блок новостей. Россиян с хронической сердечной недостаточностью за последние 20 лет стало больше. Распространенность заболевания увеличилась на 2%. И хотя современная терапия улучшает общую картину, средняя годовая смертность среди пациентов с клинически выраженными признаками недуга достигает 12%. Эти данные привел Минздрав в новых клинических рекомендациях о диагностике и лечении таких больных. Их будут учитывать при формировании программы государственных гарантий бесплатной медицинской помощи с 1 января. Акции «Бессмертный полк» и «Диктант Победы», приуроченные ко Дню Победы, пройдут в КНР в 2025 году. Об этом сообщил руководитель Федерального агентства по делам Содружества независимых государств, соотечественников, проживающих за рубежом, и по международному гуманитарному сотрудничеству Евгений Примаков, прибывший в Китай на мероприятия, связанные с 70-летием Китайского народного общества «Дружба за границей». Он также добавил, что агентство «Русский дом» в Пекине присоединится к написанию «Диктанта Победы» и многим другим памятным мероприятиям, которые святы для наших народов. В Якутске чествовали Героя России Радимира Максимова. По традиции торжественная церемония прошла в Доме правительства с участием общественности. Глава республики Айсен Николаев поздравил участника специальной военной операции и вручил сертификат на сумму 1,5 миллиона рублей. Напомним, Радимир Максимов получил звание Героя России за совершенный подвиг. На протяжении 2 суток боец оборонял и удерживал занятый опорный пункт ВСУ и уничтожил с товарищами более 30 боевиков. Несмотря на ранение, он выполнил поставленную боевую задачу. Отметим, с начала спецоперации 9 якутян удостоены звания Героя России. Очень волнуюсь. Даже в передке так не волновался. Сейчас много народа собралось сегодня. Очень такой момент. Ну, не каждый же день, да? Поэтому как-то, хочу поблагодарить еще раз за столь хороший прием. Еще отдельно хочу еще благодарить, кто помогает именно на фронту, нашим ребятам, именно с Якутии. Аэропорты Севера запускают акцию «Боевые шелкопряды» плетут маскировочные сети для бойцов специальной военной операции. Одной из площадок стал Маганский аэропорт, а также рядом стоящее административное здание. С октября сотрудники аэропорта обучились плетению, соорудили станки и лекала. На сегодня сплетено более 5 сетей. С 18 по 26 октября к работникам могут присоединиться все неравнодушные граждане. В ближайшем будущем данную акцию поддержат все наши филиалы. Это 31 филиал по всей нашей республике и 2, в том числе в Магаданской области. Свободное от работы время наши коллеги, они в обеденный перерыв, они все задействованы, кто в кройке материала, кто в плетении сетей. Данную акцию коллеги поддержали на ура.
В Якутске открылась выставка к 80-летию профессора Анатолия Бурцева. В научной библиотеке главного учебного корпуса СВФУ представлено более 300 работ, монографий, научных статей и учебных пособий доктора филологических наук. Напомним, Анатолий Алексеевич первым на Дальнем Востоке защитил докторскую работу по английской литературе. Много лет работал деканом и проректором филологического факультета. Написал очерки о каждом из 31 народном писателе Якутии. Кроме того, его первым аспирантом был известный прозаик Андрей Геласимов. В торжественном открытии выставки приняли участие народные писатели, коллеги и ученики профессора, а также студенты университета. 20 монографий, примерно столько же учебных пособий. Так, ну и остальные статьи вот в разных журналах. Иностранных есть, российских, республиканских. Особенно вот в журнале «Полярная звезда», по моим подсчетам, вышло порядка 50 статей. Осень – время платить налоги. У вас в собственности квартира, дом, земельный участок или машина? Пришла пора платить имущественные налоги. Узнайте о начислениях из почтовых налоговых уведомлений или онлайн. Не позднее 1 декабря платите транспортный и земельный налог. Налог на имущество. Платить налоги легко. Вот видите, какие счастливые люди, когда заплатили налоги. Собственно, о налогах мы сейчас и поговорим, потому что, еще раз повторим, 1 декабря этого года срок уплаты имущественных налогов физических лиц. И в нашей студии сегодня Федоров Николай, заместитель начальника отдела оказания госуслуг Управления Федеральной налоговой службы России по Республике Саха-Якутия. Николай Аркадьевич, доброе утро. Доброе утро. Вот, вот мы уже сказали, срок 1 декабря. В принципе, каждый год это одна и та же дата. Да. До 1 декабря мы должны оплатить имущественные налоги, физические лица имеется в виду. И вообще, как сейчас проходит кампания, направленная на собираемость налоговых платежей? Вот, да. Еще раз напомним, да, у нас налоги оплачиваются физическими лицами, да, по одному документу. Оно называется налоговое уведомление. И на данный момент оно у нас посчитано по всей России и по всем объектам, которые находятся у него в обладении в 2023 году. И сейчас мы налоги оплачиваем за 2023 год, так как вот уже истек в прошлом году. Полгода мы собирали эту информацию, начисляли льготы, расчеты и направили уже всем налогоплательщикам. Они направлены у нас по Почте России, в личный кабинет налогоплательщика и также на портал госуслуги, если они подали согласие на получение через госуслуги. Ну а в целом, если ситуация такая произошла, да, понятно, что каналов доставки сейчас огромное множество, цифровые, традиционные и так далее. Если вдруг налоговое уведомление не получено, но человек там все-таки понимает, что там в прошлом году у меня было какое-то имущество, налоги я за него заплатить должен, что ему делать? С этого года у нас нововведение. Налоговые уведомления не направляются, если сумма к оплате менее 300 рублей. Оно будет направлено в следующем году с учетом этого периода. Также, да, возможно, были льготы предусмотрены налогоплательщикам. У нас 16 категорий налогоплательщиков, которые попадают под федеральные льготы. Это пенсионеры, предпенсионеры, герои Советского Союза, герои Российской Федерации, ветераны боевых действий, также, да, по которым предоставлены льготы и которые не уплачивают налоги. А льгота, она предоставляется автоматически или человек должен заранее куда-то подойти, что-то заявление какое-то написать? Да, сейчас сделали достаточно удобно, что оно у нас предоставляется в беззаявительном порядке, называется проактивном режиме, да, и направляются они у нас информационным обменом между пенсионным фондом, центром занятости населения, то есть если они у нас предоставляются в беззаявительном порядке, То есть автоматически. человек, если является как бы претендентом на льготу, он ее получает, даже никуда не ходя, нигде ничего не отмечая, не пишет заявление. Вот. Ну и, собственно говоря, да, в самом начале мы сказали, что мы до 1 декабря оплачиваем налоги имущественные за прошлый год, то есть за имущество, которое у человека во владении было в прошлом году. То есть если в этом году человек, допустим, продал квартиру, да, продал автомобиль, то имущественный налог ему все равно нужно оплатить. Возможно, вот это немножко как-то людей дезориентирует, да, что у нас заканчивается 24-й год, а мы за 23-й платим. Да.
И там бывает, есть такой нюанс, да, если вы продали машину, в прошлом году, например, срок владения был 4 месяца, да, соответственно, ему посчитают налоги за 4 месяца только. И бывают нюансы, что новый покупатель не ставит его себе на учет и как бы, ну, продолжает налоги начисляются тогда старому владельцу. Ага. Вот этот вот нюанс. И поэтому, чтобы не было таких нюансов, лучше подключиться к личному кабинету налогоплательщика, к нашему, да, и отслеживать вот эти вот сроки владения. Мгм. А если, допустим, вот человек зашел, вот, ну, условно, какой-то вот человек, да, он в прошлом году в марте продает автомобиль другому человеку, но тот ее не ставит на учет. И получается, первому продавцу продолжает Также, начисляться да. имущественный налог. А как это можно, может быть, оспорить или что-то? Он должен сохранить у себя копию договора купли-продажи. Там есть обязательный пункт, что в течение 10 рабочих дней новый покупатель должен поставить Весову на учет. Если он этого не сделал, он направляет этот документ либо через личный кабинет налогоплательщика, либо через портал госуслуги в электронном виде. Теперь не надо вот ходить туда, ну, Ну, в Да. инспекцию просто да, можно все можно дистанционно все это сделать. То Это есть, удобно. отправляя вот такую копию договора, как бы фиксируется в налоговой, что да, человек там условно, вот он 12 марта машину Да. продал. Мгм. И уже после 12 ему начисляться ничего не будет. Есть такой еще один нюанс. Если срок владения там меньше 15 дней в календарном месяце, да, то этот месяц не считается. Ага. То есть можно как-то Чуть-чуть пораньше продать. чуть-чуть пораньше продать, действительно. Вот мы поговорили про льготы и перечислили пенсионеры, предпенсионеры, герои Советского Союза, герои России, ветераны боевых действий. Я так понимаю, и для участников СВО тоже Да. у нас, и для их семей, возможно, членов Мгм. семьи имеются. Сделали такой, да, установили закон. За 2022 год и 2023 год они, член СВО, да, и члены их семей не оплачивают налоги, да, за один объект имущества. То есть это имеется в виду одна квартира, один жилой дом, земельный участок до 600 квадратных метров, да, и вот и хозпостройки до 50 квадратных метров тоже не облагаются. Ну и завершая нашу беседу, еще раз напомним, ну, до 1 декабря необходимо погасить, да, задолженность по налогам на имущество физическим лицам. Какие способы оплаты сегодня существуют, то есть через что можно оплатить налог? Самый простой способ – это через наш личный кабинет налогоплательщика. У нас есть свой сайт www.налог.gov.ru. Для того, чтобы войти, вам нужно будет иметь паспорт и взять пароль от логин и пароль от нашего личного кабинета. Также туда же можно войти с паролем от госуслуг, потому что сейчас, да, у многих есть этот пароль госуслуг. И, ну, либо через офисы «Мои документы» можно будет получить этот доступ. Самый простой способ – это через личные кабинеты налогоплательщика, потому что там уже отражена эта сумма к оплате. Вам нужно будет нажать эту кнопку «Оплатить» и… Все уже посчитано. Только нажмите кнопку, вбейте данные карты. Ну, скорее всего, так это и происходит. Николай Аркадьевич, спасибо большое за беседу. Ну, желаем успешной налогосборной кампании, чтобы вовремя она закончилась. Ну, а мы продолжаем. Да, налоги платить нужно обязательно, но сложно иногда в них разбираться, потому что это достаточно такое, ну, очень, очень обширная тема, ее нужно изучать. Вот чтобы у вас голова хорошо работала, нужно не только голову напрягать, но еще иногда и нужно тело свое разминать. И вот пришло время как раз размять тело, зарядиться на весь сегодняшний день бодростью. Пару минут хватит для того, чтобы это сделать, выполнив комплекс физических упражнений, который мы вам покажем. Доброе утро, меня зовут Виталина Алексеева, я ведущий тренер по художественной гимнастике спортивного клуба «Бриллианты Туймады». Сегодня мы с вами сделаем утреннюю зарядку. Руки взяли в замок, делаем круговые движения кистями. И то же самое делаем стопами. И пошли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Поменяли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отлично. Следующее задание. Берем колено и тянем к грудной клетке. Растягиваем заднюю поверхность бедра. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Поменяли ножку. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хорошо. Руки на пояс.
делаем круговое движение коленом назад. И раз, два, максимально назад, 3, 4. Стараемся носочек тянуть. Обратно. 5, 6, 7, 8. Хорошо. Другой ногой. И раз, два, 3, 4. В другую сторону. 5, 6, 7, 8. Закончили. Следующее задание у нас выпады вперед. Правой ногой. И раз, два, 3, 4. Колено прямое. 5. Стараемся держать. 6, 7, 8. Ручки наверх. И раз, удержание. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Закончили. То же самое делаем с другой ноги. И раз, два, 3, 4. Спина ровная. 5. Осанка ровная. 6, 7, 8. И удержание. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всем спасибо. Делайте такой комплекс зарядки каждое утро, буквально 5-10 минут, и у вас будет отличное настроение на весь день. В Россию пришла зима. Почти на половине территории в октябре уже установилась зимняя погода. Вот буквально вчера мы отметили Покров день, и в народной традиции этот день отмечал встречу осени с зимой. Название праздника связывают с первым снегом, который покрывал землю, указывая на близость зимних холодов. Покров день – это вообще важный день для каждого, кто работал и работает на земле. Это время подводить итоги сезона и подготовиться к суровой якутской зиме. Наша рубрика «История в кадрах» расскажет об известных коневодах, о первых героях социалистического труда Романе Константинове и об Афанасии Степанове. Здравствуйте, меня зовут Ирина Григорьева, я ведущий археограф Национального центра аудиовизуального наследия народов Республики Саха-Якутия. Это кадры из кинофильма «Советская Якутия» режиссера Романа Григорьева, посвященный к 30-летию Якутской автономной республики. Сценарий к фильму написал Николай Мординов, а Матчевия – народный писатель Якутии. Эти отрывки из фильма – лишь часть большого энциклопедического фильма «Якутия», рассказывающего о трудовых буднях простого якутского народа, о новаторах в разных областях. 1952 год. В Якутии окончилась эстрадная пора уборки. Из колхоза в колхоз едут депутаты поделиться опытами и посмотреть, как работают их товарищи. Растет общественное животноводство в Якутии. Здесь выявили новую породу коров, приспособленную к холодному климату. Хороший удой получали здесь, где председателем колхоза в Орджоникидзевском районе в то время работал Даниил Киприянов. Теперь всадники держат путь к коневодам Намского района. Большие были табуны в этом колхозе. Председатель колхоза в то время был Николай Петрович Лиханов. Сейчас он знакомит гостей с новой породой лошади от орловских рысаков. На кадрах исторические личности. Герои социалистического труда Афанасий Степанов и Роман Константинов. Уникален героический труд Афанасия Егоровича Степанова, потомственного коневода, который поставил амбициозную задачу в то время – улучшить уход, содержание лошадей и добиться 100% его сохранения. Значение этого успеха трудно переоценить, ведь в большинстве колхозов Якутии в то время показателей по увеличению жеребят было на низком уровне. За самоотверженную и производительную работу Афанасию Степанову было присвоено звание Героя социалистического труда. Вместе с Романом Константиновым они стали первыми в Якутии героями-коневодами. Славный род героев социалистического труда продолжается. Подросли внуки, которые хорошо помнят своих знаменитых дедов. А это кадры состязаний, где всадники часто становились победителями на колхозных лошадях. Даже сейчас ценители скачек оценят эти моменты с ипподрома, где каждый кадр захватывает. Зрители ликуют и аплодируют победителю. В дни праздников люди ближних и дальних районов собираются, чтобы за чашу доброго кумыса поздравить друг друга с успехами Родины. Так было в каждом колхозе в честь 30-летия Советской Якутии. Самая почетная чаша старейшим и знатным людям. Это лишь малая, но очень интересная часть монументального и исторического фильма о нашей Якутии, которая и сейчас не теряет актуальности. Ведь герои труда есть и в наши дни.
На сайте нашего центра вы можете найти еще больше интересных аудиовизуальных документов. Это была рубрика «История в кадрах». Изучайте историю вместе с нами. Это интересно! Ну а если вы хоть раз сделали поделку из того, что можно найти в лесу, то сегодня ваш день. Неофициальный праздник – день собирания осенних листьев. В этот день можно пойти в лес, собрать золотую осеннюю листву и превратить ее в какое-то украшение интерьера или поделку. Но дату, очевидно, выбирали в областях с более спокойным климатом, ведь в большей части Якутии найти осеннюю листву в середине октября не так-то просто. Да и в целом дату можно было бы перенести на начало сентября, период, когда все эти поделки, как правило, изготавливаются в промышленных масштабах для детских садов и начальных классов. Ну а о других датах сегодняшнего дня узнаем далее. На календаре 15 октября. Сегодня Международный день белой трости, Международный день сельских женщин, Всемирный день мытья рук и день создания адресно-справочной службы Российского государства. По народному календарю Купурьян и Устинья. Эта дата на Руси считалась днем очищения от наваждения и избавления от злых духов. Девушки на Куприяна собирались на вечерки, но не играли и не веселились. Вместо этого занимались рукоделием, а за работой пели грустные песни. Этот день в истории. В 1888 году в Вологде открылся первый российский ломбард. В 1919 году в этот день в Москве основана Центральная больница неотложной помощи, ныне Институт скорой помощи имени Склифосовского. В 1928 году, 15 октября, дирижабль «Граф Цепелин» успешно завершил первый пассажирский рейс через Атлантику. А в 2000 году в Париже на Монмартре появилась «Стена любви». В этот день родились Фридрих Ницше, немецкий философ, представитель иррационализма; Генрих Альтшулер, советский изобретатель, писатель, фантаст; Вячеслав Бутусов, советский российский рок-музыкант, певец, писатель, заслуженный артист России; Николай Басков, российский эстрадный и оперный певец, телеведущий, актер, народный артист России. Именины сегодня отмечают Андрей, Анна, Борис, Василий, Георгий, Давид, Иван, Константин, Михаил, Петр, Степан и Федор. Ну, а раз мы перед тем, как узнать, какими сегодня событиями знаменательный день затронули детские сады, то сразу на ум приходит, конечно же, детство само по себе. Неотъемлемой частью этого периода жизни являются сказки. Их написано немало, и у каждого взрослого есть любимая, которую он готов был заслушивать или зачитывать до дыр в детстве. И сегодня в книжной полке как раз поговорим про сказку. Сегодня я хочу вам рассказать о книге «Кындыкан». Я подарила ее автор Лидия Тарасова на фестивале «Отон-фест». Здесь говорится о маленькой девочке, которая потеряла свой род и выживала одна в лесу. Как она выживала, остается загадкой. Это реальная история, прошедшая 200 лет назад, а девочка Кындыкан – это реальный герой. Удивительно то, что спустя 200 лет история Кындыкан вернулась. У нее был олень Гирке и горностай Кока. По сказке вышел короткометражный мультик и аудиосказки. Эта книга о чуде силы рода, торжестве жизни посвящается стойким, но таким редким людям, всем коренным, малочисленным народам Севера. Мне эта книга очень понравилась, и всем советую тоже прочитать книгу «Кындыкан». Спасибо за внимание. Ну а сказки, как правило, связаны с одним важным семейным ритуалом – это чтение перед сном. Я, кстати, напоминаю, что сегодня мы ждем ваши истории о ваших утренних ритуалах, как вы встречаете. Если есть что рассказать, можете смело позвонить в нашу студию. Ну а говоря про ритуалы чтения перед сном, конечно же, это помогает ребенку быстрее уснуть, хорошо спать, но после каждого сна наступает пробуждение, и иногда этот процесс совсем не из приятных для родителей. И сегодня узнаем советы о том, как менее болезненно организовать утреннее пробуждение ребенка. Обычно в семье появляется собака тогда, когда дети начинают просить себе друга. И родители для того, чтобы угодить своему малышу, конечно же, приобретают ему пушистого
друга, собачку или котенка. Но дело в том, что ребенок не может брать на себя ответственность за другое существо. И поэтому собаку или кошку должен брать именно взрослый человек. Родители могут только просить ребенка помочь, то есть прививать именно любовь к животным, учить заботиться о ком-то. То есть попросить его принести пеленку, но самостоятельно менять пеленку, чтобы у ребенка это не вызвало отвращения. Попросить кормить собаку, да, и под своим присмотром тоже, чтобы ребенок налил водичку. И ребенок должен понимать, что собака или кошка — это не просто игрушка, это не мягкая игрушка, то есть что у нее есть свой характер, свои особенности, и что нужно с уважением все равно относиться к новому члену семьи. И такими маленькими действиями вы научите ребенка ответственности и заботе о животных. Ну а как наличие животного дома способствует пробуждению? Конечно же, если дисциплинированный ребенок, то он будет четко просыпаться по утрам, чтобы прогуляться с собачкой. Это очень положительно повлияет на процесс пробуждения. Он будет вставать раньше, он будет ответственный. И это, помимо прочего, еще и в будущей жизни пригодится. Ну а каждый взрослый, нет-нет, да и мечтает вернуться в детство. Особенно вот в детский сад, вот, где тебя кормят минимум 4 раза в день, днем спать заставляют и играть. Это тогда нам казалось, что заставляют, а теперь... Кто-нибудь, пожалуйста, дайте возможность днем поспать. Вообще, детство — целый мир и особый взгляд на мир настоящий. И далее давайте посмотрим на привычный нам мир и события в нем глазами подрастающего поколения. На очереди детские новости. Эфир телеканала «Якутия-24» продолжает детские новости. В студии Альберт Миронов и Диана Сивцева. Здравствуйте! Отличные новости для наших бабушек и дедушек. Средняя пенсия у них вырастет и станет чуть более 24 тысяч рублей. Уже в следующем году, если на конец этого года средняя пенсия по старости составит почти 22 тысячи с половиной рублей, то через год эта сумма увеличится на 7,5%, а вырастет пенсия из-за того, что власти вернутся к увеличению выплат. Для тех бабушек и дедушек, которые продолжат ходить на работу, они только готовят пирожки внукам и отдыхают. Любимая игра маленьких девочек – дочки матери. И здорово, когда наши любимые мамы принимают активное участие в такой игре. А вот накануне во Дворце детства состоялся целый праздник для мам и дочек. Республиканский конкурс «Дочки матери». На мероприятии побывала и Наташа Колосова. Она расскажет подробнее. Приняли участие в конкурсе 11 команд 8 районов республики, в том числе мамы из Сунтарского района показали очень красивые картины. Старшей моей 21 год, это моя младшенькая, ей 11, 5 класс, и средняя 9 класс. Мы из села Сунтар, Сунтарского улуса. Мы готовились 3 недели, можно сказать. 1 неделю мы отдыхали. А хотели, конечно, участвовать вдвоем. Сегодня праздник мам и дочерей. Они сделали это же своими руками. Есть вот такие работы, есть украшения. У всех разные стилистики. У кого-то темно-белые, у кого-то яркие. И это на праздник Саха-Якутия. Есть очень разные работы, и они сделали все это своими руками, мамы и дочеря. Чтобы хорошо усваивали знания, нужно в том числе и хорошо питаться. Качество питания в школах проверяет специальная служба. О том, как прошла проверка в одной из школ нашего города, расскажет Лера Антонова. Проверка качества питания в школах является неотъемлемой частью образовательного процесса. Специалистами Роспотребнадзора регулярно проводятся исследования продуктов, а также санитарно-гигиенических условий в столовых. Организации питания детей должны быть разработаны и утверждены директором примерные меню. В меню запрещены продукты и блюда, такие как яичница глазуни, блинчики с творогом и мясом, макароны по-флотски, закусочные консервы, студни и прочее. Меню для школьных столовых разрабатывается с учетом нормативов, которые необходимы детям для полноценного усвоения витаминов и минеральных веществ. Мы находимся в Саха-гимназии. Здесь обучается более 800 детей. На переменах им предлагается горячее питание. Сегодня в меню у них было суп-рассольник, чай, бутерброды и вафли.
А вкусно мы сегодня ели суп, ели вафли, пили чай. Все очень вкусно. 334 школьника начального звена получают горячие обеды. Всего же более 500 обучающихся с 1 по 11 классы Саха-гимназии питаются бесплатно. У нас все дети льготной категории питаются бесплатно. Вот, например, у нас дети с ВО, малообеспеченные, дети с АВЗ и инвалидностью. В настоящее время проверку качества питания провели в 47 общеобразовательных учреждениях Якутска. До конца учебного года проверками планируется охватить все школы города. Валерия Антонова, Семен Семенов, Якутск. Если для нас осень – это пора каникул, то для взрослых очень часто это пора хандры. Наш коллега Алеша Симкинеев выяснил, так ли это. Есть ли у вас осеннее настроение? Ну, конечно, оно всегда есть. Обязательно. Ну, вообще вам нравится то, что наступила осень? Нет, такая слякоть, грязь. Не очень. На автобусе приходится ездить. А так бы я ездил на машине. Как вам нравится осень? Очень нравится. А зиму ждете? Конечно. Настроение? Ага, осеннее. Осеннее. Нормально. А вы вообще любите осень? Не так уж. Лучше лето. Все бы лето было. А зиму ждете? Зиму холодно. Вам нравится осень? Да, у меня день рождения осенью. Хорошо. Ну, как вам зима нравится? Это были пока все новости. Желаем телезрителям хорошего осеннего настроения. Мы будем ждать новых встреч в эфире. А чем еще характерно детство? Получением знаний, конечно же. Именно в детстве мы получаем базовый их багаж. Одним из важных в нем является язык. Поговорим о нем. Ихний, егонный, ейный. Если после этих 3 слов у вас завяли уши, значит, со знаниями литературных норм русского языка у вас все в порядке. Ну и даже если вас слова эти не смутили, то, вероятно, плохого в этом особо-то ничего нет. Как оказывается, в разговорную речь эти слова в свое время вводили. Подробнее об этом узнаем из рубрики «Говорим правильно». Доброе утро, дорогие телезрители! Сегодня мы поговорим о нормах. Нормы, как известно, вещь серьезная. Но почему-то она, норма, постоянно нарушается. Обычно вот у нарушения нормы есть какие-то объяснения, причины. Например, в русском литературном языке нет слова «ихний». Всем известно, что такие слова, как «их», «его», «ее» – это притяжательные местоимения третьего лица, не изменяются по падежам, то есть являются неизменяемыми словами. Но однако в русском разговорном языке, в живой русской повседневной речи мы часто встречаем слово «ихний», а еще его братьев – «ейный», и еще есть «еённый» и даже «евонный». Откуда же взялись эти слова? На этот вопрос поможет ответить история русского языка. Дело в том, что эти слова были зафиксированы в русском языке еще в XVI веке. Они возникли как заделка, скажем, такой грамматической дырки, пустоты. Дело в том, что притяжательные местоимения первого лица имеют свои формы. Мой, наш. Второго лица тоже имеют. Это твой и ваш. А у третьего лица этих форм нет. Поэтому изобретательный народ придумал такие слова, как ихний, ейный и егонный. У этих слов были все возможности стать литературными. Уже в XVIII веке в русской грамматике они получают помету «просторечный». И с тех пор с этой пометой и живут в русском литературном языке. Если вы пропустили какой-то выпуск нашей рубрики «Давайте говорить правильно», ничего страшного. Мы с вами можем встретиться в телеграм-канале «Утро Якутии». Давайте говорить правильно. Всего доброго!
Ну, говоря про обучение в детстве, следующим этапом, как правило, у людей становится обучение в ВУЗе, получение образования уже такого профессионального. И с 17 по 18 октября в Якутске состоится региональный этап Российской национальной премии «Студент года» среди профессиональных образовательных организаций. Конкурс пройдет по 7 индивидуальным и 5 коллективным номинациям. По итогам конкурса будет сформирована делегация, которая представит республику уже в финале. Подробнее о конкурсе нам расскажет Алексей Данилов, председатель Якутской региональной организации Общероссийской общественной организации «Российский союз молодежи», и Алексей Никифоров, финалист премии «Студент года» прошлого года, студент 4-го курса Якутского медицинского колледжа имени Вангорского. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Ну вот, в этом году в 11-й раз премия проводится. Алексей Павлович, пожалуйста, расскажите вообще о целях премии, как выбирают лучшего студента, то есть как понять, что студент действительно лучший. Студент года проводится в целях популяризации студентов профессиональных образовательных организаций Республики Саха-Якутия в науке, в творчестве, в спорте, в добровольчестве, в патриотических клубах, в спортивных клубах. Именно нацелено на то, чтобы мы помогли студентам найти себя в какой-то из таких творческих и спортивных деятельностей. То есть не только учебные заслуги? Да, не только учебные заслуги. Там эксперты рассматривают полный пакет документов, а их очень много. Это и зачетные книжки, справки, различные документы, подтверждающие документы. Мы готовим студентов, чтобы выезжать на всероссийский уровень. Также параллельно мы проводим отдельные треки по педагогам и медикам отдельно. Буквально вчера вышли у нас финальные списки всероссийского этапа педагоги студент-педагог. Всего из республики попало 7 студентов. Это, считаю, лучшие студенты-педагоги, которые попали. По всей России всего отбирают 100 студентов. А на студент года такой большой премии отберут всего лишь 450 студентов. И мы такая делегация, ежегодно наша делегация такая большая, массовая, в большом количестве. Это говорит о том, что наши педагоги профессиональных образовательных организаций, они очень хорошо готовят своих студентов. Я думаю, как раз имеет смысл у Алексея спросить, как получается финалист прошлого года, и тем более сказали, что по медицине отдельный трек идет, и ты, я так понимаю, по медицине участвовал. Так, я с теплотой вспоминаю те дни, когда принимал участие на студента года в прошлом году. Мы очень долго выбрали, в какой номинации я буду принять участие, и остановились в номинации «Староста года». И мы долго готовились. Региональный этап прошел на базе Намского педагогического колледжа. Там было 5 этапов. Это самопрезентация, тест, оценка компетенций, коммуникационный кейс, а также деловая игра. И по итогам 5 испытаний я стал дипломантом Гран-при. Дальше у нас был уже отборочный этап, финал Российской национальной премии «Студент года», где была проведена в городе Казань. Мы долго ждали днями, ночами, когда выйдет результат. И наконец, 13 ноября, я помню, после обеда вышел приказ. И попали половина. Половина среди то есть Республики Саха-Якутия. Мы там тоже готовились и на своей базе медколледжа, и на базе Института развития профессионального образования. Заранее хочу поблагодарить администрацию колледжа, воспитательный отдел, учебную часть, а также Институт развития профессионального образования. И там, именно в номинации «Староста года» было около 40 участников. Там точно такие же этапы были. И хочу сказать, что мы до сих пор общаемся, иногда созваниваемся через видеозвонок. То есть получается, что участие это не только как свои профессиональные качества оценить, но еще и собственно, новые знакомства. Да, новые знакомства. А кто оценивает всю эту историю? То есть понятно, что в подобных конкурсах всегда есть какое-то компетентное жюри, состоящее из различных специалистов, и, возможно, каких-то ученых, может быть, даже. Так как
номинации ежегодно у нас увеличиваются, ведутся иные изменения и в положении, и в критерии оценивания, и в дополнение в номинациях. Да? Мы привлекаем очень много экспертов. Всего в этом году будет задействовано около 50 экспертов. Это разные деятели искусств и культуры, это и общественные организации, это и преподаватели колледжей культуры будут, и различные театры нашей республики будут принимать участие в экспертной комиссии. Так как участников в этом году тоже у нас много, география, естественно, тоже увеличена. В этом году к нам присоединяется Мирнинский региональный технический колледж, Сунтарский технологический колледж присоединяется. Училище Олимпийского резерва в этом году в первый раз участвует в направлении студенческий спортивный клуб и спортсмен года в номинациях. Вот. Ну и, конечно же, наши сотрудники нашего института тоже примут участие в экспертной комиссии, так как непосредственно мы основной организатор, да. Вот. Ну вот должны отобрать буквально из 300 заявок мы отберем 24 студента, которые поедут защищать республику. Но мы отбираем получается, на всероссийский этап дополнительно, они проходят еще дополнительную экспертизу. И из 24 ребят, надеемся, что останется 20-ка в этом году. Если в прошлом году было 18, нам надо увеличить на 2. Вот, и тем более, как я уже сказал, что всероссийский конкурс, он очень масштабно проходит, 450 человек только приезжают, отбирают из 89 регионов. Вот, и в прошлом году у нас студент Чурапчинского агротехнологического колледжа Бапаенов Максим стал лауреатом, и, конечно же, получил свою премию, соответственно, на всероссийском этапе. Вот. Достижения можно считать очень высокими, потому что не каждый регион может попасть в премию и получить премию, потому что некоторые регионы уезжают без дипломов. Вот. И то, что республика получает в год ежегодно по одному диплому, это большой результат для наших педагогов и для нашей республики в общем. Да, в сравнении, да, как вы сейчас сказали, что некоторые регионы просто приезжают и все, то, конечно, показатели очень хорошие. Наверное, свидетельствуют о высоком уровне подготовки да, у нас. Алексей, два Алексея, спасибо за эту беседу. Надеемся, в этом году, собственно, цели отборочные будут достигнуты, то есть поедет хотя бы 20 человек уже в финал, чтобы хотя бы не меньше, чем в прошлом году, получается, дипломы финалистов вернулись обратно. Спасибо вам, хорошего дня. А мы передаем слово нашим коллегам из информационной службы, они расскажут о последних новостях. Якутия, доброе утро. Предлагаем блок новостей. Умные счетчики, передающие показания и заполняющие квитанции за коммуналку – это вопрос нескольких лет. Технологии, которые избавят россиян от ежемесячных снятий показаний, уже существуют и проходят апробацию. Об этом интервью рассказал глава Федерального агентства по техническому регулированию и метрологии Антон Шалаев. По его словам, после внедрения технологий проверка счетчиков будет проходить не по графику раз в несколько лет, а по необходимости, когда данные начнут расходиться. Сформировать же интеллектуальную надстройку можно с помощью анализа данных и искусственного интеллекта. Как изменится размер единого пособия в Якутии в 2025 году? Так, прожиточный минимум на душу населения по Якутии в следующем году увеличится с 23 тысяч до 26 тысяч 777 рублей. Вслед за этим вырастет и размер единого пособия для детей и беременных. Напомним, единое пособие составляет 50, 75 или 100% от регионального прожиточного минимума в зависимости от дохода семьи. Выплата назначается беременным, ставшим на учет до 12 недель, и на детей до 17 лет. Для беременных за основу берется прожиточный минимум для трудоспособного населения, а для детей минимум на ребенка.
Еще порядка 40 центров удаленного доступа президентской библиотеки планируют создать в Якутии до 2025 года. Об этом сообщили в библиотеке и архиве первого президента республики Михаила Николаева «Николай в центре». В настоящее время по республике действует 54 центра удаленного доступа. Ресурсы президентской библиотеки – это уникальные исторические архивные документы, интересный и познавательный контент для школ, библиотек, учителей истории, русского языка и литературы. По дорожной карте в ближайшее время планируют подготовить фонд об исторической роли Якутии в освоении Дальнего Востока, Великой Отечественной войне для образовательных учреждений к празднованию 80-летия Победы. Город активно растет и развивается, ежегодно появляются различные нововведения, в том числе нарастает количество курсирующих автобусных маршрутов. Так, жители микрорайона Речевая школа давно ждали открытия удобного маршрута номер 11. Спустя время их просьба осуществилась. Новый маршрут курсирует каждые 2 часа, начиная с 7 утра. Он охватит 31 остановку до села Пригородное, где конечная – это улица Геодезистов. Общая протяженность маршрута превышает 12 километров. Общее время в пути – 1,5 часа. Отметим, также решают вопрос об установке теплой остановки в следующем году. Маршрут всего лишь 12 километров. Но это получается, нужно будет ехать очень-очень потихоньку, никуда не торопясь. Ну, цепляем птицефабрику, вот едем на Гемин, после Гемина Прометей получается. У нас после Прометея мы идем по автодорожной и выезжаем на пригород. По пригороду полностью проезжаем, едем на конечку. Для пассажиров большое удобство, он теплый автобус, летом он не жаркий, есть кондиционер. Жителям села Орлах Хмельницкого района этой зимой предоставится возможность попариться в новой бане. Сельчане на протяжении многих лет обращались с инициативой обустроить общественную баню. В этом году завершится строительство модульной бани. Банный комплекс рассчитан на 12 мест, где будут расположены и мужской, и женский залы. Кроме того, в бане появится прачечная. Сейчас идет монтаж полностью. Остались только внутренние работы. Это не, почему комплекс? Потому что там не только, допустим, мужские, женский зал для того, чтобы принять, ну, мыться, да, и плюс здесь будет еще прачечная. Прачечная, тут будет 2 машины для стирки и 2 машины для сушки. Здесь будет газовое отопление. Поэтому надеемся, что само себестоимость стоимости бани будет намного меньше, чем... Ну, допустим, если это было бы тепло с котельной, да? К текущему часу это все новости. Всего доброго и удачного дня. Ну, а с наступлением холодов многие растения готовятся к зимовке. Весной они будут радовать нас своими цветением и зеленью. И сегодня в рубрике «Сад-огород» узнаем, как подготовить растение к зимовке, чтобы оно максимально комфортно пробудилось весной. Доброе утро. Так называемый влагозарядковый полив. Сегодня я его покажу. Исследованиями нашего Института биологии и Института сельского хозяйства, которые проводились в 80-х годах, доказана польза в наших засушливых условиях влагозарядкового полива поздно осенью, непосредственно перед замерзанием земли. Для чего это делается? Для того, чтобы летом, весенне-летний период следующего 25 года растения у нас росли очень хорошо и плодоносили. Я покажу сегодня полив. Вот растение, 1,40 м. Она где-то занимает 1 квадратный метр. На 1 квадратный метр проливаем 30-40 литров воды. Лето было очень засушливое. Вот около Якутска выпало осадков не более 20 миллиметров. Обычно выпадает гораздо больше, 80-90. И земля у нас сухая. Кажется, что прошли дожди, но не более 15 миллиметров выпало. Я специально считал. Дождь моросил несколько дней, но этого очень мало. Берем воду и поливаем.
Я показываю полив лейкой, потому что шланг я уже собрал, провел полив влагозарядковый на всем участке. Вот, проливается очень просто. И эта елка на следующий год очень хорошо отрастет. Влагозарядковый полив можно проводить на плодово-ягодных культурах. Это залог урожая ягод. На декоративных растениях, вот елки, например. И на всех грядках, где вы собираетесь высаживать овощные культуры. Вот такие полезные советы для любителей своего подсобного хозяйства, даже просто сад, да, если у вас на даче или у вас частный дом, растет прекрасный сад, нужно его, конечно, готовить к зиме, чтобы весной неприятностей не было и все прошло гладко, плавно и хорошо у вас цвело. Вот такой у нас сегодня день, такое утро у нас сегодня получилось. Мы желаем вам отличного, конечно же, дня, настроения, чтобы сегодня все цели были достигнуты, улыбка на лице всегда была. С вами мы встретимся уже только послезавтра, но в это же время и в этой же студии. Хорошего вам дня еще раз и до встречи.